Меня зовут Людмила Мухлынина. Я занимаюсь психотерапией и онлайн-терапией. Практику веду с 2015 года. Людмила, как ты попала в профессию? Так как в, моей, в моем роду помогающая профессия проходила красной нитью, это учителя, врачи и священники, и меня с детства привлекала тайна жизни и тайна природы человека, профессия, которая объединяет. Все мои интересы объединяла это была медицина. но мой путь профессии начался конечно после института. Я увидела, что есть что-то другое за тем, что давала нам мне классическая медицина, а за телесным проявлением, за физиологией есть движение жизни, которое незаметно, то которое управляет психикой. именно юнгианство позволило мне, получить ответы на те вопросы, которые возникали у меня в процессе 10 лет в классической медицине. В каком направлении ты работаешь? Расскажи простыми словами. Я работаю в направлении аналитической психологии. И аналитическая психология – это не только использование терминологии коллективного и личного бессознательного. Это не только работа со сновидениями, с проявлениями бессознательного, с психосоматикой, но это также доверие психики, доверие мудрости, мудрости той, которая есть в нас внутри, которая обладает самоисцеляющей силой и ведет нас к обретению целостности. С какими темами ты хорошо работаешь? Я работаю с темами взаимоотношений, с темами нахождения своего места в жизни, с тема депрессии тема кризиса середины жизни, обретение своей ценности и ценности жизни. В рамках юнгианского подхода я работаю со сновидением, которое всегда показывает текущий конфликт и показывает выход из этого конфликта. Важно расшифровать это послание, которое, возможно, нам поможет раскрыть то, что именно нам сейчас нужно, которое несет ту энергию, которая, нам не хватает. Тема нахождения своего места в социуме. Это та тема, которая актуальна в первой половине жизни. Адаптация к тем условиям, которые, с которыми сталкивается молодой человек, выходя из семьи, обретая новую профессию, и ему нужно найти новый способ взаимодействия с миром, тот, который он еще не знает. Очень часто здесь происходят какие-то несостыковки, тупики, остановки, и важно в этот момент понять, кто я, куда я иду и какие мне обрести способы взаимодействия с социумом. Помимо задач, которые решаются в первой половине жизни, я помогаю перейти в более мягко во вторую половину жизни и решить те задачи, с которыми сталкивается человек. Это нахождение смысла, это поиск своего пути. Вторая половина жизни характеризуется еще тем, что мы постепенно теряем. Мы теряем близких людей, мы теряем возраст, свою молодость, а также мы теряем возможности, которые не смогли реализовать. И я помогаю принять эти утраты. Что для тебя психотерапия? Для меня психотерапия ⁇ это наука и искусство нахождения индивидуального языка, расшифровка тех образов и знаков, которые являются посланиями бессознательного для сознания. Аналитическая психология – это невозможность стать счастливым. А это обретение силы, чтобы принять то, что с нами происходит. Под какой саундтрек я бы закончила фильм о себе? Мечты Аризоны Горана Бреговича.